Здравствуйте, ребята! Я надеюсь, вы уже сделали зарядку, да? Я думаю, что вы каждое утро сейчас делаете зарядку. Зарядка делает вас сильными, ловкими, смелыми и умелыми, да? А я вас сегодня хочу позвать в путешествие. В путешествие в лес. Поедете со мной? Я думаю, что да, мы так долго сидели в наших квартирах, что очень сильно заскучали. Поехали? Приготовили ручки. Раз, два, три, четыре. Я оказался в лесном мире. Закрыли глазки, представили лес. Слышите? Открыли глазки. Слышите, что это такое? Посмотрите. Поют птицы лесные, бегут ручьи лесные, деревья шумят. Все это звуки леса. Ой, а кто это такой? Посмотрите, кто это? Ребятки, это старичок, лесовичок. Посмотрите, какой он. Он маленький, он живет все время в лесу. Но когда мы приходим в лес, мы его не видим, он прячется в траве. Он такой маленький, что его не видно из-за травы. А сегодня лесовичок вышел из леса, чтобы с нами поиграть и поговорить. А поговорим мы сегодня о диких животных. Ребятки, кто такие дикие животные? Дикие животные – это те животные, которые живут в лесу. Их еще называют лесные животные. Каких диких животных вы знаете? Я думаю, вы многих вспомнили. А мы с лесовичком приготовили для вас загадки. Я буду загадывать загадки о диких животных, а вы попробуйте их отгадать. Рыжая шубка по веткам скачет, в дупло орешек прячет. Кто это? В стае я живу в лесу, всем зверюшкам страх несу. Грозно вдруг зубами щелк, я свирепый серый. Это кто в траве шуршит и забавно так фырчит? Весь в иголках не возьмешь. Кто же это, дети? Это рыжая плутовка, кур ворует очень ловко. Волку серому сестричка, а зовут ее? Он коричневый, лохматый. Угадайте-ка, ребята, кто, построив теплый дом, спит всю зиму в доме том? Я думаю, вы на все загадки знаете ответы. А помните последнюю загадку, где говорилось про дом лесного животного, про дом медведя? Правильно, дом медведя называется берлога. И сейчас мы с лесовичком с вами вспомним о домах лесных животных, насекомых и птиц. Вот он, медведь. А это его дом, берлога. Это насекомое, называется муравей. Муравьи живут в муравейниках. А это птичка. Птицы живут в домике, который называется гнездо. Такие домики находятся на деревьях, они похожи на корзинку, правда?
А это насекомое, которое вы все знаете, называется паук. Пауки живут в домике, который плетут сами, и называется он паутина. Вот еще одна птица. Птица, которая называется сова. Совы не живут в гнездах, совы живут в домике, который называется дупло. Вот такое дупло находится в дереве. А это насекомое, которое называется пчела. Пчелы живут в ульях. А это змея. Змеи не строят сами себе домики. Они находят коряги в лесу удобные и прячутся в корягах. А это дикое животное, которое называется лиса. Вы ее все узнали. Лиса живет в норе. Ребятки, я для вас приготовила картинки с названиями диких животных и их детенышей. Сейчас мы с вами вспомним названия животных и детенышей. Кто это, ребятки? Это волк, а детеныша зовут волчонок. Ребятки, а это лиса. Детеныша лисы зовут лисенок. Ну а это кто? Это белка. Детеныша белки зовут бельчонок. Ну а это медведь. Детеныша медведя зовут медвежонок. А это еж. Детеныша ежа зовут ежонок. А это заяц. Детеныша зайца зовут зайчонок. Знаете что? Я думаю, сразу запомнить название детенышей бывает очень трудно. И поэтому я приготовила для вас мультфильм. Когда вы его посмотрите, вы запомните, как зовут маму, папу и детеныша любого дикого животного. Ребятки, нам с вами нужно возвращаться. Но перед тем, как мы вернемся, давайте вспомним, о ком мы сегодня разговаривали, о каких животных мы сегодня с вами разговаривали. Каких диких животных вы знаете? Где живут дикие животные? Как называются их домики? Еще вспомните маму и детеныша диких животных. Назовите. Ну вот, а теперь нам нужно возвращаться. Хорошо? Прощаемся с нашим лесовичком и скажем, что мы обязательно еще придем к нему в лес. А сейчас до свидания. Пока.